всем, с вами Евгения Хомичкова, простите, а, моя сестра Полина. Простите, что я так тихо, потому что у меня брат спит. Дениска, да. Это челлендж коктейль. Да. Я знаю, одна девочка ждет дела. Это Ксюша. Да, Ксюша. Я знаю то, что ты сейчас смотришь. Это вот. Итак, вначале мы выбили пять ингредиентов. Я читала эти брошюры по технике безопасности, потому что я одинокая женщина, мне больше нечего заняться. Вздохи мне не нужны. Я жду действий. Капуста.

Там есть У Нет, все, овощи, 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 овощи. Да, да. Капуста. И все. Что тут нету? Сыр, молоко, хлеб. Можно нам убрать по одному ингредиенту. И выбрать. Нет. Я убираю вначале капусту, а ты какой? Морковь, хлеб, сыр или молоко. Молоко. Есть. Молоко. Не советую. Не надо. Либо морковь, хлеб или сыр. Молоко, хлеб. хлеб! Хлеб. Все. И выбираю дно.

друзьях Давай, у тебя получилось. Мне кажется, да, ты сразу не будешь пить. сама выбрала. Я бы со мной лучше выбрала. То есть и выбираю. Мы пока все принесем, а вы подождите. Итак, всем привет. Ну, ну мы здоровались. Мы насыпали уже чипсов. Мы налили молоко, погрели, конечно. Я еще не насыпала чипсов. Хорошо. А сметану мы положили, морковь положили. Оля, тихо, не тихо, не тихо. Так, у нас чипсы на Забыли на сыпь. Дай. Чуть-чуть. Лучшее, что ты сделал для нас. А почему две пачки? Я себе просто... взяла. Ну, Смотрим. Ну, это не книга. Это Книга. Э. А ты вначале съешь чипсы. Там оттуда. Потом будет вкусно. Это вкусно реально. О, вкусно. Это очень реально. Ладно. Ну, сейчас попрощаемся. Нет. Парень, парень, парень. Ну, чё? А, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока.